абсолютно нормально. Так. Вот здесь вот близко вот эта обрешетка. Давай вот так вот делай, а отрезай так. Только, слушай, а как? Ну, вот, конечно, было бы еще лучше, если бы кругом сразу отрезать. Но, наверное, не получится. Ну, потом вставим туда, да, базарь. Да? Кругом нас же не получится отрезать. Ну, вот. А вот здесь вот. Ну, здесь, я думаю, лучше до балки. Что тут небольшой зазорчик. Здесь до балки супер изол ставим. Все, шлепай. Давай залази. На крышу. А как я тебя удлинить? Куда кидать? Вот сюда, это куда? Здрасте. Слушай, ну это будет тяжело так далеко кинуть. Куда? В тебя? Ты ловишь? Раз. Два. Тишина такая, мы сейчас тут пилить начнем. Ты готов? Я уже почти нацелился. Ёкалман. Куда ты? Куда? Ты видал, Человек-паук? Человек-удлинитель. И тут еще непонятно, считай. Блин, все равно получается. Близко конек-то. Ага. Да придумал, конечно. Нет, тут просто получается, что вот саморезы, если вот по прямой, там 11 сантиметров всего до балки. Ну вот здесь. Как будто сейчас не знаю, что посмотрим. Я не знаю пока. Да пока давай вырежем, сейчас посмотрим. Всем доброе утро. Все как всегда. У нас, естественно, села зарядка на камере, когда мы устанавливали трубу. Но и окончательно мы бы ее снять не смогли, потому что мы закончили устанавливать трубу в 10:30 вечера. И благо мы это сделали, потому что сегодня и всю ночь льет
проливной дождь. Аж оделись, он у нас довольно-таки прохладно сегодня. Вот смотрите, с помещения выглядит у нас труба. Вот ее с первого этажа. Покажу вам. Вот у нас получается стоит задвижка зимняя. Задвижку ставим мы всегда на уровне, чтобы можно было достать рукой, ну, по максимуму высоко. Чем выше зимняя задвижка, тем меньше холода будет опускаться с улицы в помещение и промораживать зимой трубу. Вот. И получается у нас еще, я вам покажу сейчас, как сделана отсечка сверху. Вот у нас, смотрите, все уже вот засохло. Полностью весь периметр сделан герметиком. Также вот у нас идет примыкание трубы, тоже все полностью загерметизировано, чтобы уже сюда никак не поступало тепло, чтобы оно уже уходило через решетки. Дальше у нас сейчас будет подниматься уже фальш-кладка до уровня 10 сантиметров, мы не дойдем до потолка. Дадим на усадку и на подшив еще потолка. Все, и на этом будет наша работа окончена. Так что вот. Еще одну отрежь девятку. Пожалуйста.